пара боксеров. Рогов Иван, Тайшет, красный угол. Соловьев Андрей, Тайшет, синий угол. Первый раунд. Красного ринга. Продолжение боя готовится представитель города Тайшета Рогов Иван, 2004 года рождения. Боксом занимается 4 года. Провел 12 боев, одержал 6 побед. Тренер Вячеслав Бельский. Второй раунд. Синему углу ринга. Продолжение боя готовится представитель города Тайшета Соловьев Андрей, 2004 года рождения. Боксом занимается 1 год. Провел 3 боя, одержал 3 победы. Тренер Вячеслав Бельский. Третий раунд.